годом мы все больше и острее чувствуем важность подвига наших предков, прошедших через нечеловеческие испытания и показавшие несгибаемую волю в пекле сражений за свободу. Наши предки отдали все, что могли, и добились победы и триумфа нашего народа. Традиционно с нами сегодня ветераны, проделавшие неблизкий путь из России, из Москвы, в Великобританию. Спасибо им большое за отвагу, стойкость и за то, что до сих пор они вдохновляют нас, новое поколение, и не дают забыть нам и нашим детям о самом важном, о самых важных ценностях, о мире и свободе. С Днем Победы и за поколение победителей. Ура! Today we express not only our respect for the survivors who went through that hell, we are raising awareness about the future of the world. The memory of Second World War victims should accompany us in our aspiration for a future where such horrible events will never take place. Это наш общий праздник, и готовились к нему взрослые и дети. Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой. С фашистской силой темною, с проклятой ордой. Солнце не видать, прячет дым вчера. Спят березы белые, травы высокие. Пробрала вас, мальчики, война. Мне хочется сказать спасибо всем, кто помог и продолжает помогать нашим ветеранам, организовывать их приезд, организовывать сбор денег, кто с ними ездит на встречи и кто сейчас пришел помогать нам сюда, в Россотрудничество, организовать этот концерт. Метель, морозно, а ты в доме осталась одна. До тебя мне дойти невозможно. Я стою у другого окна, смотрю, как вихри закружили, а мысли кружат в голове о том, как мы с тобой прожили, и все ли я отдал тебе. Вот что значит настоящий верный.
блин скалы, летит в тумане на исходе дня, и в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Почему все не так? Вроде все как всегда. То же небо опять голубое, тот же лес, тот же воздух, та же вода. Только он не вернулся из боя. Мне теперь не понять, кто же прав был из нас в наших спорах весна и покоя. Мне не стало хватать его только сейчас, когда он не вернулся из боя. И казалось бы, всему вышел срок. 30 лет менялось море, вода. Но как выйдешь, как шагнешь за порог, и от маков не уйти никуда. Эти роки пил до тума, all the trevogi. Мы горды и счастливы тем, что к нам приезжают ветераны из России, из Москвы. Мы счастливы видеть, какие они. Они такие же бодрые, такие же веселые, такую же энергию несут новым поколениям. Кто был в прошлом году на концерте 9 мая, наверное, не помнит такого колоритного, зажигающего мужчину лет под 100, заслуженного артиста России, Украины, Дубака Николая Лукьяновича. Я желаю вам добра, счастья и хорошего настроения. Британию он деликатно отказался, но тем не менее современные технологии позволяют увидеть его сегодня. Прямая трансляция из Москвы. Поздравляю с таким праздником, даже не верится. Господи, не только жизнь. Это жизнь очень, уже жизнь старшего поколения. Лёгкишко не бойся, тоже был у нас. У него судьба была такая. Помню, как сейчас, наш 10-й класс закружил. Ах, война, что ты сделала подлое? Стали тихими наши дворы, наши мальчики головы подняли, повзрослели они до поры. На пороге едва помаячили и ушли за солдатом солдат. До свидания, мальчики. Мальчики, постарайтесь вернуться назад. Стиснув зубы до хруста, от родного окопа одна ты должна оторваться. И брустверы проскочить под обстрелом должна. Ты должна, а вернешься едва ли. Хоть не смей, повторяет комбат, даже танки, они же из стали, в 3 шагах от окопов горят. Ты помнишь, подруга, хоть память о том тяжела, жестоко военная вьюга по улицам мертвым мила. Мы горечь потерь без остатка испили до самого дна. Ведь мы же с тобой в Ленинградке, мы знаем, что значит война. В ряде столь прославленных имен, как из Мари, Полтава, Севастополь, прибавится теперь еще его град Белин, а через гранитный цоколь разбилась вражеская мощь врага, зарывшегося в русские снега. О, этот город, как его пытали, с земли и с неба, с тужи и огнем,
он голодал, бледнее лица стали, румянец мы не скоро и вернем, и даже ведь тогда, через много лет, останется на ней особый свет. Весна 45-го года, как ждал тебя синий Дунай, народом Европы свободу принес яркий солнечный май. На площади Вены свободной собрался народ стадной, на старой израненной битве горной вальс русский играл на солдат. Помнит ли нам, помнит ли ты Иллинай, тот цветущий и поющий яркий май, вихри венцев просто мазья сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. Yeah.
якої віри, эту пісню пою. Тим, хто просив кар'єру, живота не жалей, свій груз під стегном за Росію свою. Тим, хто вижив в окопах, свої честі не зрадили, хто кар'єри не зробив на солдатській крові. Я пою офіцерам, матерей пожалевших, возвратив им обратно живых сыновей. Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом за Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода вас сияет, заставляя в унисон стучать сердца. Дорогие офицеры, дорогие ветераны, низкий вам поклон, эти аплодисменты от всего зала. Спасибо за победу!